Давайте нашу розмову, звичайно, розпочнемо із новини от про те, що від цього сьогодні посольства Сполучених Штатів Америки так та ще ряду країн за, -за, за зачинилися, так і все через очікування великої масованої атаки з боку Російської Федерації. Крім того, відомо що Російська Федерація збільшила кількість 195 на авіабазах біля України до 29 одиниць. Так Роман Григорович, скажіть, будь ласка, до чого власне, готуватися українцям? Ну дело в том, что закрылись некоторые, некоторые посольства только из-за того, что получили информацию о готовящейся какой-нибудь под... очередной подготовке. Готовящаяся очередная подготовка. Ну сколько у нас этих атак было и сколько их еще будет? Дело в том, что когда проходит информация по разведке, то есть каждый день на стол 100 любому руководителю государства ложится аналитическая записка от разведок раз внешней разведки, там, внутренней, если у нас так это служба внешней разведки, ГУР, СБУ, и каждый свою папочку ложит для того, чтобы посмотреть. И, а дальше э, происходит на определенный протокол действий, так называемый. Эта информация, естественно, попадает э, заинтересованным лицам, там принимают решения э, о каких-то действиях. Закрыли, но ну, однозначно, может быть, атака, да, может. А почему увеличилась ну, некоторая процент, веро, вернее, вероятность увеличилась? Почему? Потому что россияне сильно возбудились. Ну, все правильно, то есть с этой точки зрения очень грамотные, правильные действия ограничили, обезопасили. Причем все зависит еще от возможностей некоторых. То есть у некоторых посольств, не все же посольства закрывали. у некоторых посольств есть, допустим, хороший бункер, который может вместить всех, которые в данный момент есть в посольстве людей. И тогда ничего никто не закрывает, но он дальше работает. Пошла атака, все спустились, переждали, вышли, начали работать. А там, где нет бункера, который способен вместить всех желающих, ну, всех посетителей, естественно, они просто будут закрываться. Здесь вот много, очень много таких технических нюансов, которые но ну, если их читать, то можно просчитать, о том, что сейчас на, на данный момент ну, рядовая подготовка, по большому счету. К рядовой, с, с другой стороны, уже с, с, с тяжелой стороны, так сказать, к рядовой атаке России. Ну, будет, а, конечно, будет. Будет атака какая-то. Через какое время вопрос, когда она будет? Сейчас, сегодня, завтра, или там, через неделю. Не, надо быть готовым постоянно. У нас мы готовились к атаке с конца сентября. Почему? Потому что 26 августа была массированная атака российская. Примерно в месяц ее еще -то готовить такую большую. до концу сентября у россиян она уже была готова с некоторыми корректировками. Вот ну, дотянули до ноября месяца. Какая-то вошь под хвост залетела. Ну, бывает такое. Это ж Путин как проснется. Дедушка уже восьмой десяток лет. в этом смысле его можно понять с какой стороны с какой стороны кровати ему ногу спускать то есть и здесь э, нам действовать как как при рядовой уже можно так сказать при рядовой маскированной атаке а как только будет информация о взлете тушек, то понятно, через несколько часов могут зайти крылатые ракеты. А если взлетают МИГ-31, через несколько десятков минут могут зайти те же кинжалы. А что нового я сейчас сказал? Ну, так и мы уже третий год в таком режиме живем. Если будет, допустим, информация о том, что пошла баллистика, тут минуты. Минуты, куда она может дойти, опять же, по дальности. За 500 километров она не залетит. Ну, грубо, правом берегу, в центре Украины, и дальше здесь можно без проблем, в принципе, выполнять задачи свои. То есть здесь уже для нас ничего нового сказать, ну уж точно не произойдет. А россияне, понятно, что они сейчас э, и, э, им сейчас э, под зад коленом этими атакамцами зарядили. Они сейчас не знают, что с этим делать. Надо как-то перебить информационный поток. Что идет негативный информационный поток э, по российскому военно-политическому руководству. То есть э, они везде э, обделались. Пропустили атакамцы по 67-му грау, грау. Сегодня по 13-му э, складу э, пришли беспилотники завтра пойдут в том же Дускалпы, то есть накат идет на российскую глубину. это ж глубины уже 600-700 километров. А для них это довольно-таки, это уже чувствительно, по крайней мере, им надо этот негатив чем-то перебить. Могут организовать какую-то атаку, рассказать о том, что потушили их всех, отправили в каменный век, ну сколько мы раз это Вони ручу. Але чи має Російська Федерація можливості для повного блекауту, так, Україна або Києва, зокрема Києва, Київська область? Ну, исходя из тех средств поражения, которые они использовали и могут использовать, ну, нет, на данный момент нет, потому что э, работают атомные станции, ядерные реакторы практически все запущены то есть снабжение, ну, выработка электроэнергии идет, перебить могут на определенное время, ну, на несколько часов, может, полтора-два дня, перебить линии электропередач, фидера повырубать, ну, их быстро восстанавливают. Даже, даже трансформаторы, те, которые разбивают, у нас за год, ну, по крайней мере, по, по рассказам наших правителей, там, закупились что-то, какие-то трансформаторы, то есть быстро его можно поставить за несколько дней. По большому счету, вот такого мощного бэкаута вот, просто уже не получится вроде как. У мережах почали обговорювати це на просторах телеграм-каналів. Знову ж таки, хочеться почути вашу фахову відповідь. Так на всі повідомлення про те, що Російська Федерація може готувати удар по Україні стратегічною ракетою РС 26 шість і готується, начебто, запуск з Капустіна, на це Астрахан в експериментальному варіанті дальність цієї. Ракети до 6 тисяч кілометрів, маса бойової частини за відкритими джерелами понад тонна, і говорять, що якщо ці дані правдиві, то її тоді маса еквівалентна трьом Іскандерам М. Романа Григоровича. Ну раніше Російська Федерація не застосовувала таку зброю. Як ви вважаєте? На ну, тобто, чи вона, поперше, має таку зброю і чи може її використати? Рубеж, Ярс, Яр, Тополь, Воевода, Стармат, Ну, я могу десяток этих ракет рассказывать, которые есть у россиян, и которые мы, они могли бы, допустим, как-то повредить Украине. Но у них есть ракеты, это все же дело в дальности. Ну, смысл использовать, допустим, ракету с дальностью в 16 тысяч километров, если вы можете э, ракетой э, в 500 километров дальности нанести такой же самый удар. Ракета ж Вопрос э, в самой ракете. Ну, допустим, берем ту же Сатану. 200 тонн ракета. 200 тонн. Э, Но ну, она летит, лететь может 11-16 тысяч километров. Это наша ракета украинская, которую мы с вами производили. Сейчас на ее базе там воевода у россиян стоит, вот они пытаются Сармат запустить, никак у них не получается. Ну так эти все 200 тонн практически используются на то, чтобы ракету доставить за 16 тысяч километров, не ракету, а боевую часть. А по конце, в конце концов, она потом прилетает примерно такая же, ну в Сатаны там, конечно, большая, до 9 тонн э, боевая часть. Ну а реально боевая часть прилетает такая же, как, как и у Искандера, те же полтон. То есть смысл использовать вот эти все ракеты с большими дальними для того, чтобы в конце концов такой выхлоп был, который можно в принципе, ну пусть даже с десятком Искандеров вот, вывели пять пусковых установок, там по две ракеты Искандер, и они нанесут такой же удар, как один, одной ракетой тяжелой, типа того же Ярса или Тополя или того же рубежа. Ну, нет целесообразности, военной целесообразности в этом деле. Потому что с точки зрения военной, если мы это проговорим, возможно, она есть однозначно любой ракетой, какой хоть с подводной лодки у них ракеты есть, которые могут запускать. А какой КПД? Чтобы боевую часть 500 килограмм принести в какую-то одну точку, так для этого есть другие ракеты. Вот эти все ракеты по дальностям поражения, они уже все россиянами использовали. Основные это Искандеры, это баллистические ракеты, основные это ХА-101, Х-555, Х-55 плюс калибры вот эти основные ракеты которые не пользуется. по большому счету больше это просто дальше стрелять ну давайте вернее как вот Капустиного яра да выкать это не этот а, рубеж чтобы по, по крутой траектории ушел сначала в космос э, НЛО попугал, а потом вернулся обратно, примерно под себя сходил, называется. Ну, вот примерно так это выглядит. Что тут до Капустиного Яра, несколько сотен километров. А рубеж может идти по дальности, но это уже уровень Тополя, то есть не в районе десятки. То есть э, смысла нет никакого. А вот это с военной точки зрения. А вот с политической, вот здесь может Имеется в виду в каком смысле? Для того, чтобы успокоить, не то что успокоить россиян, а все-таки под зад коленом же получили атака. Причем так смачно, оно же как ляснуло. Естественно, им сейчас надо этот подзадник как-то замазать, какие-то штанцы приодеть, прикрыть голую задницу. Вот они могут, но это политический механизм. Но в таком случае они могут уже воеводу забабахать. Ну, то есть Опять же, выхлоп какой, -то. ну прилетит сюда, ну пусть 10 Искандеров, так они и так могли бы этих 10 Искандеров отправить. Вот ну, примерно так. Потому с точки зрения подготовки, так надо всегда быть готовым. Ну то есть мы и так уже третий год под постоянными ударами, прекрасно знаем, уже даже по эм, некоторым косвенным, допустим, показателям уже понятно, какая будет атака. Где-то кто-то взлетел, за несколько часов уже знаешь примерно, сколько могут, может быть ракет, куда они могут пойти, когда подключится там кто-то, тот. ну, есть определенные действия у ракетчиков, у летчиков на которые формульные практически, никто практически не нарушает, и можно, в принципе, спрогнозировать некоторые моменты. Надо быть постоянно к этому готовым. Ну, а так называемые, давайте мы их в кавычках возьмем, просторы телеграм-каналов, а, да, ну, это ж такое дело, туда ж вливать можно что угодно. Ну, давайте мы сейчас в этот простор вольем, э, допустим, готовность нашу применить ядерное оружие, которое у нас осталось с 1994 -го года. А кто сказал, что мы его все отдали? Ну, кто об этом сказал? То есть, столько, сколько посчитали, сколько взяли, сколько там его было, кто об этом сказал? А потому тут же такое дело, как, как зальешь, то и получишь. Ну, давайте вот расскажем, что если пойдет Ярку, то пойдут десяток ядерных боеголовок на Кремль. И вот пусть после этого просторы телеграм-канала, э, этого телеграм-каналов эту мысль переваривают. Вот ну, примерно так это сбрасывается. И так называют. Информационно-психологическая спецоперация по давлению, по подготовке к массовой атаке, э, по использованию баллистических межконтинентальных ракет. Подводная лодка всплывет в степях Украины. Курс восстановится, помните, которая утонула у Путина лет 20 назад. Вот где-то в районе Сейма, может быть, всплывет еще Куск. Ну, много можно напридумывать вещей. Вопрос в том, что готовность. Мы должны быть постоянно готовы на обеспечить безопасность свою и своих близких и рядом стоящих людей. Вот здесь надо быть, ну, Дійсні нічого нічого сказати сверх того, що ми вже чому ми вже й так за Роман Григорович, Сьогодні обговорювали так цю тему з різними експертами під час ефірів. От один із них озвучив таку свою думку. Він каже про те, що Російська Федерація не виключено, може спробувати здійснити замах на Володимира Зеленського як відповідь на те, що Україна отримала всі ось ці дозволи. Так і таким чином, якби ліквідувати керівництво держави, і, і мета би аби так держава поринула у хаос. От Выключают такие сценарии, чини? Все дело в целесообразности. Ну, то есть дело в том, что у нас парламентская президентская республика. Если завтра утром Зеленский выйдет на улицу, пойдет на работу, забудет, забудет как дышать и умрет, вы думаете, что там изменится? Как воевало государство, так и будет воевать. А неважно, вот не станет его, неважно. У нас другая система управления. У нас нет одного человека, на котором завязано все. И не должно этого быть. То есть у нас, причем именно эта горизонтальность отношений между военными, она как раз нас уже не один раз спасала и удержала. И, кстати, тоже путинское вторжение как раз не вертикаль управления удержала, а именно горизонтальность связи. Я потом как-то уже после победы нашей, как-то мы с вами эфир поведем, я расскажу реальные вещи, которые происходили, и как удержали российское отторжение. Народ удержал, армия удержала россиян. И партизаны удержали, которые за полдня как минимум давали информацию, что выходим, разворачиваемся, ждите на 4 утра. Ну примерно так это все будет. Естественно, шла подготовка горизонтальная, то есть на горизонтальных связях шла подготовка к такого рода удара. Но без команды сверху информация уже была о том, что будет бить 4 там, 4 часа утра 24 февраля. Знали тут все. Летчики пошли спать вечером, когда я своим пацанам звонил. Говорил, что зашла инфа в 4 утра. Ждите, так они все, все спать пошли, потому что сказали подыматься в 3. Ну, то есть знали все и вся. И вот это все это горизонтальное управление, это не вертикальное, а горизонтальное. И вот это горизонталь не даст возможности при любом сносе управления, не даст возможности разрушить Украину. Россияне об этом уже знают. сами. они же как раз не понимают, что наша казацкая горизонталь, так называемая, не да... казакам не, не, нужен в этом смысле гений. То есть удержимся и так, и без них. И без Потому Поэтому Зная это, естественно, россияне этого делать просто не будут. Да попугать, конечно, могут попугать. Потому что сейчас же пугают, пугалки разные включают. Да, про ярсы, там про рубежи, про массовые атаки, ну и так далее. А реально, реально, у нас парламентская президентская республика. Если уже так смотреть по-серьезному, то по большому счету у нас у премьер-министра должно быть намного больше власти, чем у президента. Президент это довольно-таки ограниченная власть, и если согласны его властные функции, то есть тех механизмов, на которые он должен влиять, он как минимум на половину механизма влиять не должен управлять. Это просто за счет канцелярских жуликов, которые пытаются... Это, это же не только сейчас, это все 30 лет больше 30 лет существования государства Украина, как отдельного государства. Это Эта канцелярская тема всегда была проблемной. Всякие медведчуки, это же вот та же самая картина. Они пытались залезть везде, везде управлять, везде просунуться вроде как. А реально нами управлять было в А в Кабмине тоже та же картина. Премьер-министр это же не принимает решения. Он руководит процессом, примерно как и глава Верховной Рады. Руководит Радой, которая принимает или не принимает большинство голосов. Он просто перед стоит. Вот. та же самая картина у нас а может быть. Поэтому я не думаю, что это там реальная какая-то подготовка к уничтожению или опасности для наших, верхов... для наших военно-политических Роман Григорович Пісков сьогодні заявив, що Путін готовий до будь-яких контактів та перемовин, але варіант будь-якої заморозки конфлікту нам не підійде. Москві важливо досягти всіх своїх цілей. це його цитата. Паралельно видання Bloomberg пише про те, що Трамп вже найближчим часом проведе перемовини із Путіним. Чи можна вже говорити, що це якби є констатацією фактів, що коли прийде Трамп? До перемоги обов'язково будуть, і всі ці речі, які ми наразі спостерігаємо от для України, зокрема зняття з цих дозволів, це скажімо так, є от підготовкою до всього цього. Ну опять же, если чуть на шаг назад вернуться і вот так як уничтожение нашого военно політичного руководства не приведе краху государства и управля... управляемости там армії і противодействию російської агресії, Так же самое любые Переговоры, договоры, разговоры где-то там за, за пределами Украины э, в отрыве от реалий э, от украинского народа, украинской армии. Они могут разговаривать ну, ну, хоть миллионами часов, сколько угодно, ну и что с того. Ну поговорили они в 2014 году, продали там Крым с Донбассом, Ну и сильно он их забрал. Контролирует, пока мы ему даем это дело. Или как, пока мир ему дает это делать. А никто же от Крыма и Донбасса не отказывался не отказывался, не считая э, этих э, джигитов в 2022 году, умерших на Сарахайне. Но опять же, э, ничего ж не произошло, даже уже все подписали и приехали в Киеву. Мы объяснили, что с ними будет, если они еще раз туда поедут. И все это бабка пошептала. Никто ничего никому не отдал. Ну, в этом смысле. Вот, будем освобождать. Та же самая картина, чтобы они где-то не разговаривали. Ну, то есть они могут проговаривать, переговариваться, Песковы, Трампы и кто угодно, но нет технической возможности заморозить, во-первых, боевые действия, их просто нет. Вы думаете, если американцы сейчас все прекратят, завтра Америку накроет цунами, и все, забыли мы за Америку. Вы думаете, что остановятся боевые действия? Нет, конечно. Другая будет линия фронта, однозначно. Отойдем на более лучшие рубежи для удержания противника. Но боевых действий не, не то есть снижение боевых действий точно нет. Никто отказывался технически невозможно вытащить в нашей Конституции, допустим, Крым, Донбасс, передать россиянам, потому что они к себе их записали в Конституцию. Но это их проблема. То есть, а технически невозможно. Это 200 сера, это референдум, это целый процесс законодательный. А просто невозможно, потому что полетят же не только гранаты, там и эпидроны, что только не полетят. Некому будет принимать такого рода решения. Потому смысла абсолютно нет никакого им переговариваться даже на эту тему. Они где-то ходят, что-то там топчат, но без нас никто этого не решит, а мы точно на это не согласимся, потому что земля крымская, земля донбасская, это украинская земля, которая принадлежит даже не нам, она принадлежит нашим потомкам, нашим детям, внукам, нерожденным еще и так далее, это сотни лет вперед. Как мы можем ее кому-то отдать? Не отдадим, конечно. А то, что россияне прописали в свою конституцию, Путин просунул наши пять областей в правовое поле российской конституции, это просто поставило под удар саму Россию, и именно это ее приговорило. Вытащить они со своей конституции наши пять областей не могут, механизма нет как у нас нет их отдать, так и у россиян нет этого механизма их оттуда э, вытащить и нам обратно вернуть. Значит, остается одна единственный э, механизм, это развал Российской империи, как государство СССР, как это было при Советском Союзе. Развалился Советский Союз, э, нет правового поля в э, Конституции Советского Союза. Та же самая картина. Потому у нас одна из основных, вернее, единственная, так сказать, задача, чтобы вернуть наши территории, развал российской Индии. От этого надо и плясать. А Трамп может поговорить. Опять же, Трамп. Насколько пришел Трамп? Максимум на 4 года. Это максимум на 4 года. А тут еще большой вопрос. Ему же дожить надо и прожить. Там же э, иранцы с китайцами ножи точат. Вот еще, ему еще стать, э, еще дожить надо, до инаугурации. Это тоже большая проблема для э, системы секретности. Вернее, секретной службы Трампа. То есть есть эти моменты, связанные с временными определенными рамками. Потому смысла никакого нет брать во внимание как действие какое-то, о которых сейчас начинают вбрасывать информационный поток всякие таблоиды, иногда просто проплаченные той же, тем же песком. Роман Григорович, але на ну, юридично так Украина не відмовляється, звичайно, так, від своих территорий. Ну, тут не але ж ну але все одно ж говорять про те що може бути так зупинка вогню і от формально ми не відмовляємося але все це все, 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 все до завершення війни ми не не відказуємося від наших територій ми не можемо це робити я ще раз повторюсь є речі технічні невозможні ну на, на Марс може бути маски політик але на Юпітер точно не. а там слишком большое, большое притяження туди не вийде Естественно, не пойдет. Есть технические моменты, которые не дают возможности выполнить такого рода действия. Потому нет смысла о нем даже говорить. А второе, та же самая картина, связанная с заморозкой боевых действий. Полторы тысячи километров горячего фронта. Невозможно их заморозить. Порошенко пытался заморозить 400 километров до Донецкого фронта в течение нескольких лет. Там, или года 4-5. Все пытался заморозить, но не получилось. Зеленский пришел ну, буквально с первых дней, сразу там э, э, такое давление было на остановку боевых действий, на какие-то разводки, чего-то хотели развести, какую-то там э, зону придумать. Да ничего этого не получится. Когда две армии сцепились, э, их развести может только либо третья армия, которая ну намного сильнее обоих, э, доп... но это ей придется вступить в боевые либо уничтожение армии агрессора. Почему? Потому что время. Вы посмотрите на все практически войны, они заканчиваются уничтожением армии агрессора. Дело времени, не, не более того. Будет уничтожена российская армия, которая захватила наши территории. Вопрос времени, вопросов. Будет уничтожена армия Сахала, которая сейчас захватила э, те же арабские земли, то есть земли Палестины. Она когда-то будет уничтожена, потому что это чужие земли. Рассказывает сказку о том, что 3000 лет назад э, из куста там, им рассказали, идите по, по курсу э, туда, на землю обетованную. Ну это сказки кому-то рассказывают. То же самое картина россияне тут рассказывают. Мы тут тысячу лет назад ходили, рядом постояли, вот здесь, здесь был Вася, здесь еще было написано полторы тысячи лет назад. Ну вот это, это, эти сказки, которые в конце концов приводят э, к тому, что войны заканчиваются только восстановлением э, территории. Ну, большинство, по крайней мере, так, а у нас в третьем тысячелетии, это точно так это будет. Никто на, на другие механизмы просто не, не пойдет. А поговорить э, с э, Путиным, допустим, неважно, о чем-то. Да кто угодно сейчас может, почему? Потому что э, Путин же, когда начинает что-то говорить, он же что-то предлагает. То есть он снесся называется, это их есть а Снесся он будет сейчас раздавать все, что угодно. Э, кемскую волос, э, дешевую нефть, газ, э, все угодно для того, чтобы остановить боевые действия. А этого просто невозможно сделать. В единственном случае могут остановиться боевые действия, если россияне очень быстро убегут из России. И то большой вопрос, потому что мы уже на российской территории. Мы уже контролируем часть российской территории, и пока не создадим определенную зону безопасности километров 30, минимум, потому что Харьков, чтобы обезопасить от ударов, так там километров 80 надо, да, Белгорода, да, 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 да. да, да. То есть и это даже не остановит. Потому воевать еще, ну, минимум года три. развал России, это еще лет 7-8. Меньше просто не получится. Роман Григорович, традиционно три блиц запитания для вас подготовила. Скажите, пожалуйста, после снятия обмежений на использование атакамсов и шторм шедов Таурусы может стать наступными? Ну, однозначно. Но я не думаю, что это будет при Шольце. Mm Шольц уже четко обозначил свое видение. Я думаю, после того, как его, его попросят пойти по тому же курсу, по которому пошла Меркель, на его место там несколько, начинают историю, что заканчивая мер, мерцем. вот они могут принять это решение. Пришло все вряд ли. Хотя вот тоже Байден, ну мы в принципе это говорили, что после выборов Байден может как-то правильно себя повести, потому что закончились практически все договоренности до выборов, так называемого Вот мы сейчас это все видим. Идет снятие некоторых ограничений. Может быть и Шольц, но я практически в это не верю, что Шольц пойдет на передачу Талки. А чи Байден до инаугурации Трампа может теперь, вот после снятия этих обмежений, запросить Украину до НАТО? Есть вероятность этого есть однозначно, но Байден там не запрашивает. Тут вот где проблема. Он может, конечно, использовать свое там оставшееся на два месяца влияние, но ну, опять на кого? На... Это ж все должны, все страны должны принять решение. Мы уже слышим, Эрдоган четко заявил, он против. Ну то есть за... по поводу Орбана здесь вообще ни у кого никаких вопросов не должно возникать. Орбан и ФИЦО. пока мы им качаем нефть российскую, они будут точно против вступления нас в НАТО, потому что так хочет Путин, который сидит на ценнике этой нефти. И тут уже вот как минимум три страны натовские, которые будут против приглашения. Потому я думаю, здесь дело не в Байден. Он же тоже, даже если бы он хотел уже завтра это сделать, он же, естественно, проводит некоторые консультации и видит, что его позиция... Вот он может свою позицию как-то показать. Это да, при уходе так немножко себе почистить карму. Но выполнить действия по приглашению без согласия Орбана, Фицо и Эрдогана, ну это невозможно. А я не вижу пока механизмов, кто их может... Вот Трамп может их, в принципе, давануть, потому что впереди у него 4 года управления, а Байден, наверное, уже нет. Томогавки могут стать аргументом тиску на Путина и Трампа? Ну, однозначно, но ну, только э, это надо Томагавк Трампа по себе, он же не летает. То есть, э, надо пусковые установки. Я уже говорил э, об этом. Оптимальный вариант предложить тому же Трампу расположить, расположить у нас пусковые установки МК-41, сняв их, ну, они не надо их снимать, имеется в виду, это пусковая установка э, ракет СМ-3 СМ в основном. Но они и могут в том числе корабельная пусковая установка, она располагается на земле. Вот румыны ее сейчас расположили. Сейчас поляки запустили такую пусковую установку. Она в основном для того, чтобы сбивать российские, иранские, китайские баллистические ракеты, которые могут угрожать Европе или Америке. То есть, чем ближе к точке пуска, тем лучше. Так вот, эта установка можно запускать, в том числе и томагавки. По-другому этомагавку просто не запускать. У нас не носителей нет, кораблей, естественно, нет. Но вот так вот расположить туда. Одна пусковая установка 64 томагавка может запустить. Потому, если будет, допустим, до пару установок расположить, то уже больше сотни томагавков, пуск один по России, но это довольно-таки серьезное давление. Половину они собьют, это все-таки крылатая, это звуковая ракета, в принципе, неплохая цель но половина пройдет и фурор вызовет, это этот Дальность у него от 1600 до 2400 километров, то есть до Урала достаточно, если это будет там. Это давление, это даже я бы так сказал, это э, механизм такого превентивного удара, который не даст возможность Путину использовать те же я или те же рубежи. Просто он понимает, что после того, как пойдет капустного Яра один рубеж, то туда больше сотни тамагавков рванут, или допустим на Москву, или на Урал, в зависимости от указания И там уже ничего не останется Потому э, механизм такого сдерживания, я бы так сказал, на уровне сдерживания есть.